Приветствую вас, дорогие друзья! Сегодня будет очень необычный фильм, точнее обзор по одному фонарю. И фонарь будет очень непростой, а мне кажется, это самый мощный в мире фонарь, который только существует. И что можно показать. Фильмов, обзоров по нему практически еще нету, либо вообще нету. Вот хочу это дело исправить. Единственное, сейчас конец июня месяца, а это еще белые ночи. Видно, то есть ночью так сильно, что можно спокойно книгу читать. Темноты еще нет, поэтому полное, как говорится, действие фонаря можно проверить в средней полосе, либо на юге России, ну либо ждать августа хотя бы, осени. И тогда, да, особенно если зимой, там вообще можно засветить очень интересно. Сейчас я открою нашу коробочку и посмотрим сам фонарь. Фонарь очень большой, еще раз повторяюсь. Идет у нас в картонной коробке, где у нас идет инструкция, картина, талон и все такое. И вот такой вот у нас тканевый чехол. Фонарь очень большой, просто огромный, весом 1500 грамм, то есть 1,5 килограмма. Имеет 8 светодиодов, XHP 50. Сами понимаете, даже один светодиод такие дела творит, а здесь их аж 8 штук. Поэтому мощность фонаря составляет у нас 20 тысяч люмен. Фонарь крупный, разборный, с небольшими датчиками. Попозже о них расскажу, что они означают. Кнопка включения, переключения режимов, она же. Зарядная кнопка у нас идет внутри. Сейчас мы его вскроем, посмотрим. Фонарик мы разобрали. Теперь первая часть, это у нас сама рукоятка, она же Powerbank, имеет встроенных 6 аккумуляторов емкостью 4800 мАч. Также она может служить и как Powerbank, тем самым она имеет свой USB выход. Можно то есть заряжать телефоны и другие средства. Телефоны, фонари и все, что этого касается. С другой стороны мы видим выход, разъем под Type-C кабель, это у нас идет в гнездо зарядки. Теперь, что мы видим у нас с внутренней стороны? Здесь с правой стороны идет у нас переключатель. Нижнее положение это у нас режим Powerbank. Теперь наша рукоятка служит как Powerbank, переносная батарея. Ну а 6 аккумуляторов умножаем на 4800 и получаем что-то около 30 тысяч мАч наш Powerbank. Зарядить можно много чего. Средний режим у нас идет отключение всех режимов, то есть у нас получается полностью отключенный фонарь. Именно в таком режиме фонарь и переносится и хранится у нас где-либо, хоть в коробке, хоть где, в выключенном состоянии. Если состояние случайно вы оставите включенным и в этом режиме у вас фонарь где-то случайно включится, можно даже что-то подпалить, случайно развести костер там, где это не нужно. Но чтобы его не развести, здесь по ходу встроен какой-то датчик, который у нас предостерегает от пожара и включения в полный режим где-то в закрытом пространстве. То есть, когда фонарь работает, мы проводим руку, кто-то захочет посмотреть, как он греет луч, этого делать не надо, но индикаторы сработают на руку, и фонарь режим моментально сменит с максимального на самый низкий. Это как степень защиты идет от ожогов, либо от каких-то непроизвольных, опасных действий. И в этом верхнем режиме мы закручиваем голову, чтобы пользоваться фонарем. Резьба у нас крупная, имеется также резинка. Фонарь, то есть у нас идет водонепроницаемый до глубины 1 метра. То есть на 1 метра его можно в воду опускать. Противоударность у него тоже составляет 1 метр. Если с 1 метра его уроните, в принципе ему быть ничего не должно. Далее, что у нас еще в сумочке идет? Здесь мы видим зарядное устройство само, зарядка с Type-C кабелем, ремешок для переноски. Далее это у нас защитные колпачки. Один идет под фонарь, другой идет под аккумуляторную батарею. Для той же самой разборной переноски. Ну и последнее у нас идет рукоятка. Рукоятка для фонаря. Нужно раскрутить верхние винты, вложить его, как говорится, в сам фонарь и затянуть. И можно будет переносить его за ручку. Вот в таком варианте. Сейчас я собирать его не буду. Все это и так понятно. Теперь включаем наш фонарь. Первый режим у нас самый мощный идет. 20 тысяч люмен его мощность. Длина луча составляет до 740 метров. Второй режим нажимается именно плавненько на кнопку. Не утопаешь его до щелчка, а просто легким нажатием. Это у нас получается 6000 люмен мощность. Светит он до 410 метров. Третий режим поменьше. Мощность 1700 люмен, светит до 200 метров. Четвертый режим, самый маленький у нас. Он у нас
Всего 90 люмен, светит до 50 метров. Так, чисто подсветки, чтобы светить себе под ноги. И последний режим, фонарь имеет еще режим стробоскопа. Вот такой моргающий. Также можно подавать им в качестве СОС. Если вы потерялись где-то, вас будет далеко все видно. Само предназначение фонаря у нас идет для поисковых работ, какие-то аварийные мероприятия. Заблудились, потерялись, идете в группе, например, у кого-то в рюкзаке такой фонарь. Заблудились, пролетая где-то ночью там или что-то, какая-то техника издалека. Взяли, посветили, вас будет очень хорошо и далеко видно. Фонарь освещает очень широкий спектр, у него градус. Видимость примерно, если на 50 метров светить, в ширину будет светить примерно метров на 40. Вот такой у него мощный световой поток. При режиме работы на максимальном свете фонарь может работать до 2 часов 45 минут, как заявлено производителем. Но когда он включаете его на максимальный режим, соответственно, фонарь начинает нагреваться. Здесь же идут ребра остужения. Хватает его примерно минуты 3. Потом он сбавляет яркость примерно до 6000 люмен, как раз таки до второго режима. Остывает, соответственно, потом снова начинает работать в полную силу. В принципе, максимальный свет он так на постоянке не нужен. Нужен более слабый свет, средний. В основном, когда им и пользуетесь. В плане охоты, где он может пригодиться? Фонарь может пригодиться только, я считаю, в нескольких вариантах. Сидишь на вышке вдвоем, один начинает им светить, второй человек начинает с винтовки стрелять, либо с ружья сладкого. По тем же кабанам, по лосям, по медведям, на кого смотря идет охота. Далее, засветить им, просто выйти в поле где-то и засветить весь спектр поля. Посмотреть. Светит до 700, считай, 40 метров, грубо говоря, на полкилометра свет будет у него просто отличный. Сейчас показать свет максимально не смогу, смогу показать только свет где-то в лесу, на опушке леса, примерно хотя бы как он светит. Этот материал уже отснят, вставлю его в конце этого ролика. На малой яркости фонарь может светить до 81 часа. Сами понимаете, это сколько у нас получается? 3,5 суток. То есть его можно посветить, поставить как в избушке где-то, либо в вашей палатке, и пусть он светит как просто лампа. Как настольная лампа, либо дающий свет окружению. Также можно поставить его куда-то, закрепить на дерево. Ваш лагерь, обустроенный в темноте, поставить его на второй режим, и он также будет у вас светить очень долго. Перед тем, как закончить свою работу, выключаем, соответственно, фонарь. Фонарь включается также одним нажатием. Раскручиваем его и не забываем поставить его на предохранитель, то есть поставить его в режим среднее, OFF, выключенное. Только после этого снова его закручиваем и убираем уже в сумку, либо в машину, куда вам надо. Сейчас посмотрим, как фонарь светит в ночное время в лесу. Единственное, ночи белые, на улице немножко светловато. В полной темноте пока вам показать его не могу. Если у меня фонарь этот будет еще осенью, то да, тогда все исправим. Время у нас уже 11 час. На той стороне село стоит, собаки лают, то все. Звук такой хороший, далеко слышно. На улице полный штиль, ветра нету. Сейчас будем тестить этот супер фонарь здоровенный, 20 000 люмен. Ну, мы в лесу. Начинаем. Первое включение. Хо-хо-хо-хо. Вот это да. Свет, можно сказать, белый, но чуть-чуть теплый. Видимость, как мы видим, замечательно. Как огромная какая-то фара или фароискатель. Даже больше, конечно, и мощнее. Сейчас пройдемся, посмотрим, что здесь и как. Вот она еще полянка. Фонарь, конечно, светит очень хорошо. Ничего тут не скажешь. Великолепно. Свет, самое главное, ровный, как бы рассеивающийся. Нет такого, что центральный пучок, например, как у китайских фонарей дешевых. И, соответственно, немножко засвет с боков. Здесь же свет идет ровный. Аж глаза немножко слепит, когда близко светишь. А так вдаль комфортно, как днем идешь. Например, потерялись где-то, вертолет летит, как светанули им в ту сторону, вас сразу же найдут. Либо просто площадь осветили вокруг себя таким вот движением, вас будет тоже видно. А так да. Так, фонарь уже работает примерно пару минут, начинается уже греться. Здесь идут ребра жесткости, такие не жесткости, а типа радиатора охлаждения. Ну, в принципе, не может он перегреется. Если перегреется, все равно яркость он снизит. Вот, немножко сбросил. Видно, что в полном максимальном режиме он светить долго не будет. Может быть, минуты 3. Температура воздуха плюс 10. Фонарь нагревается, яркость немножко скинул.
Возможно, даже в 2 раза. Вот он минимальный режим. В таком режиме, конечно, он может светить очень долго. Просто идешь по лесу. Единственное, он как гиря весит немало. Моргающий режим, стробоскоп. Глаза ослепляются, конечно, очень сильно. И максимальный снова включился. Немножко прогуляемся еще. Осмотримся. Отличный свет. Немножко пройдусь. Ну и последний тест. Пройдемся по песчаной дорожке. Сложно найти открытое место. Здесь и просто нету. Да и на улице как бы не особо темно. Можно сказать, светло. Так, режим у нас меняется легким нажатием. Максимальный режим. Чуть-чуть кнопочку поднажал, режим сбавился в 2 раза яркость. Этого света также за глаза хватает. При этом фонарь греться особо не будет, как на максимальном режиме. Еще одно тонкое нажатие. Световой поток еще меньше, раза в 2. Еще нажатие. Минимальный свет. Дальше стробоскоп. И снова максимальный. Удобное мягкое переключение. Все четко работает. На реку уже выходить не будем, только мы там были. Ширина луча примерно, если взять метров 50, ширину он также будет где-то метров 40. Ровный свет. Сейчас походил с этим фонарем и понимаю, что вот если, например, для такой охоты, как на лесу, волка, шакала, например, он будет просто идеален. Тем более, если двум человекам работать. Один человек фонарем светит, другой стреляет с винтовки, особенности. Потому что фонарь тяжелый, крепить его на винтовку без вариантов. Либо иметь какой-то отдельный штатив. А так, если вдвоем, очень удобно. Один светит, направляет, другой стреляет с оптического прицела. Охота на кабана, там лося, медведя, там кто как. При этом уже говорить ничего не буду. Только хищник. Хотя фонарь будет работать во всех режимах. Ладно. Но не забываем, фонарь это больше идет. Его задача как поисковый. Поисковый, спасательный и так далее. Ну как вам, друзья, свет его? Свет, как мне показалось, очень равномерный. Что центральный свет, что наружный, боковой. Как по мне, светит одинаково. Не вижу такого центрального засвета, и это очень хорошо. Светить удалось недалеко, метров примерно до 100. Хотя сквозь лес еще примерно метров на 50 видишь. Где-то дальние там сосны стоят, их тоже очень хорошо видно. В глаза им светить не нужно никому, можно просто ослепить человека. Поймаешь зайчики и сам, конечно, если вот так вот где-то близко светанешь себе. Этого делать не надо. Для удобства вешайте рукоятку, ставьте ремешок. Ремешок у нас ставится вот за эту петлю. Далее цепляется карабином за отверстие сзади. И все. Для переноски фонарь готов. Носить можно на поясе, либо просто убрал в рюкзак. А так, да, зашел на какой-то верхний участок, например, на 5-этажку с крыши, засветил. Если при каких-то аварийно-спасательных работах посмотрел, добавил свет, где это нужно. Такие дела. Ссылки оставлю в описании под роликом. Смотрите, переходите, ознакомляйтесь, кому это интересно. В принципе, у производителя это фонарей большой выбор, огромный просто. Этих фонарей есть 8 светодиодов, есть с 3 светодиодами, есть с одним. Также есть свои как налобники, тактические типа фонарей, поисковые. Очень интересная модель. Next Touch. Ладно, давайте, счастливо всем, до новых встреч. Какие-то вопросы будут, пишите, постараюсь ответить.